Фразовые глаголы. With, get ahead. Продвигаться, преуспевать. Обгонять. Забегать вперед. Get ahead. Продвигаться, преуспевать. There are people out there who will do anything to get ahead. Есть люди, которые готовы на все, чтобы достичь успехов. Get ahead. Обгонять. She wants to get ahead of all the other competitors. Она хочет обогнать всех других соперников. Get ahead. Забегать вперед. Wait. Let's not get ahead of ourselves. Подожди, давай не будем забегать вперед. Get down. Спускаться, слезать, сходить. Огорчать. Пригнуться, наклониться. Проглотить лекарство. Записать. Приступить, браться. Get down. Спускаться, слезать, сходить. The cat couldn't get down from the tree. Кот не смог слезть с дерева. Get down. Огорчать. Rainy weather often gets me down. Дождливая погода часто меня огорчает. Get down. Пригнуться, наклониться. Get down, they yelled. He is shooting. Пригнитесь, они закричали. Он стреляет. Get down. Проглотить лекарство. Try to get this medicine down. Постарайся проглотить это лекарство. Get down. Записать. You have to get down every word she says. Ты должен записывать каждое ее слово. Get down. Приступить, браться. Stop arguing and get down to work. Прекрати ссориться и приступи к работе. Get behind. Отставать. Встать за. Оказать поддержку. Get behind. Отставать. You will catch up later if you get behind. Ты догонишь упущенное позже, если отстанешь. Get behind. Встать за. Get behind the curtains so he won't see you. Встань за шторами, чтобы он тебя не увидел. Get behind. Оказать поддержку. I tried so hard to get behind his words. Я усердно пыталась поддержать его слова. Get together. Собираться, встречаться. Собирать, собраться. Достичь или прийти к соглашению. Get together. Собираться, встречаться. Let's get together to celebrate. Давайте соберемся отпраздновать.
get together. Собирать, собраться. I got my thoughts together very fast. Я собралась с мыслями очень быстро. Get together. Достичь или прийти к соглашению. They couldn't get together on matters of employment. Они не могли прийти к соглашению по делу о трудоустройстве. Get over. Пережить, преодолеть, забыть. Перелезть через. Приходить, приезжать. Get over. Пережить, преодолеть, забыть. He can't get over his cat's death. Он не может пережить смерть своего кота. Get over. Перелезть через. Are you able to get over the fence? Ты сможешь перелезть через забор. Get over. Приходить, приезжать. Take a taxi and get over here now. Возьми такси и приезжай сейчас сюда. Get over with. Закончить быстро и окончательно. Покончить с чем-то. Get over with. Закончить быстро и окончательно. Let's get the homework over with. Давай поскорей закончим домашнюю работу. Get over with. Покончить с чем-то. I was very happy to get that over with. Я была очень счастлива с этим покончить. Get at. Намекать, подразумевать. Добираться до. Докапываться до правды. Уловить смысл, понять. Навредить, напакостить. Get at. Намекать, подразумевать. I couldn't understand what the judge was getting at. Я не могла понять, на что намекает судья. Get at. Добираться до. Докапываться до правды. She is adamant to get at the truth. Она непреклонна, чтобы докопаться до правды. Get at. Уловить смысл, понять. I can't get at the meaning of this word. Я не могу понять значение этого слова. Get at. Навредить, напакостить. I know my neighbor hit my car on purpose to get at me. Я знаю, мой сосед ударил мою машину специально, чтобы навредить мне. Get in. Входить, влезать. Связаться с кем-либо. Присоединиться, участвовать, вступать. Get in. Входить, влезать. How did she get in here? Как она сюда вошла? Get in. Связаться с кем-либо. How can I get in touch with your sister? Как я могу связаться с твоей сестрой?
get in. Присоединиться, участвовать, вступать. Did you get in? Поступил ли ты? Get around. Находить время для чего-то, удосуживаться. Обойти. Передвигаться, ездить с одного места в другое. Уговорить, убедить. Распространиться. Навещать, приводить в гости. Get around. Находить время для чего-то, удосуживаться. I wanted to call you, but unfortunately I never got around to it. Я хотела тебе позвонить, но, к сожалению, так и не удосужилась. Get around. Обойти. It'll take few hours to get around this lake. Понадобится несколько часов, чтобы обойти это озеро. Get around. Передвигаться, ездить с одного места в другое. It's quite easy to get around in our town. Это довольно легко передвигаться в нашем городке. Get around. Уговорить, убедить. He is stubborn, but you can sometimes get around him with persistence. Он упрямый, но иногда его можно уговорить с настойчивостью. Get around. Распространиться. In our village, gossips get around unbelievably fast. В нашей деревне сплетни распространяются невероятно быстро. Get around. Навещать, приводить в гости. When are you going to get around to our house? Когда же ты собираешься зайти к нам в гости? Get after. Гнаться, идти за кем-то. Бронить, ругать. Получать после. Get after. Гнаться, идти за кем-то. You are right. We better get after him now. Ты прав, нам лучше пойти за ним сейчас. Get after. Бронить, ругать. My mother gets after me for not doing my homework. Моя мама ругает меня за невыполнение домашней работы. Get after. Получать после. What did you get after her? Что ты получил после нее? Get about. Передвигаться с места на место. Распространяться. Понимать насчет. Получится примерно, получить примерно. Get about. Передвигаться с места на место. When he fractured his knee, he couldn't get about. Когда он сломал свое колено, он не мог передвигаться. Get about. Распространяться. How did the gossip of her affair get about? Как сплетня о ее измене распространилась?
Get about. Понимать насчет. Now you can see what I don't get about your hobby. Теперь ты видишь, что я не понимаю насчет твоего хобби. Get about. Получится примерно получить примерно. I got about $11 less than last week. Я получила примерно $11 меньше, чем на прошлой неделе. Get up to. Заниматься. Затевать, замышлять, вытворять. Get up to. Заниматься. What did you get up to today? Чем ты занимался сегодня? Get up to. Затевать, замышлять, вытворять. They have been getting up to all sorts of mischief recently. Они недавно вытворяли всякие шалости. Большое спасибо за просмотр, друзья!